Приветствую всех подписчиков моего канала. Как обещал, сделал подробное видео по второму варианту переделки сварочного инвертора. За основу я взял сварочный инвертор Micro 205. Производителем заявлено 205 ампер. Но не знаю, насколько это реально. Он небольшой по размерам, по габаритам. Просто я подумал, если сделать с выносным блоком, то, возможно, будет удобно. Два небольших таких блока. Вот сам инвертор и плюс выносной блок. Вот. Ну, сейчас разберем и посмотрим, что у него внутри. Крышка корпуса привернута на винты, не на саморезы. Это уже радует. Качество, возможно, будет получше. Вот, отворачивается все легко. Смотрим, что у нас там внутри. Значит, тут у нас... Вот так вот посмотрим. Значит, это у нас радиаторы транзисторов. Собран он по мостовой схеме. Это радиатор диодного моста по питанию, трансформатор. Все очень компактно. Плата вот она из двух половинок состоит и соединена через разъем. Очень все плотно здесь сделано. Вот транзистор 40N60, 40 амперные, 4 штуки. Ну, это температурный датчик стоит 80 градусов. Дальше у него, значит, тут мы видим вот эта микросхема 3846, которую вот мы будем дорабатывать девятую ногу. И вот резистор, который подходит к девятой ноге. Вот мы его выпаиваем и поставим уже цепочку из постоянного и переменного резистора. Этот диодный мост мы оставляем. Просто в данном варианте я хочу сделать, чтобы функция сварки все-таки осталась. По размеру сам сварочник небольшой. Сделано все достаточно компактно. Вот так вот выглядит передняя панель. 205 ампер заявлено. Вот. Но что еще могу сказать, что значит трансформатор на кольце вот вторичное у него состоит из 8 витков со средней точкой. Я просто возьму именно вот эту вот выход вторичной обмотки, которая идет на диоды. Трансформатор легко откручивается, все обмотки не припаяны, а на болтах закреплены, поэтому снять трансформатор будет достаточно легко. Вот это крайние точки и вот это центральная точка. Значит, 4 витка, потом центральная и дальше 4 витка. Выводить мы будем вот с крайних точек, вот с 8 витков. По напряжению это порядка 100 вольт. Вот этот блок управления с микросхемой 3846. Ну а так все вроде понятно. Ну, для начала сейчас замеряем частоту, на какой частоте работает сварочный инвертор. Вот для этого вот у меня есть такой небольшой мультиметр, который позволяет замерить частоту. Так что можно осциллограф не подключать, просто для замера быстрого очень удобно. Вот, замеряем мы переменку, вот включаем, включается вентилятор. Вот, и замеряем центральную точку и одну из крайних. И смотрим частоту, на которой работает инвертор. Получается 34,4 кГц.
Теперь еще сделаем пару замеров. Значит, сначала померяем сам резистор. Маркировка у него 392, это значит 3,9 килоома. В реальности вот смотрим, ну это чтобы проверить, чтобы потом не, мало ли там маркировка не такая, но 3,8, 3,86, почти 3,9 килоома, так что резистор, маркировка совпадает. Ну и теперь прозвоним вот этот резистор и девятую ножку, чтобы убедиться, что именно это вот он и есть. Вот смотрим. Так. Девятая нога и резистор. Ну вот. Да, это именно этот резистор получается. Теперь берем паяльник и аккуратно выпаиваем этот резистор. Аккуратно. Тут все напаяно очень мелко и плотненько. Так что, чтобы нигде не замазать оловом, чтобы потом не искать причину, почему не работает. Аккуратно выпаиваем. Вот он такой вот мелкий резистор. Ну и смотрим, чтобы там нигде не попало олово. Проверяем все это. Вот схема, что нужно изменить в данном инверторе. Это касается именно для данного инвертора, вот все номиналы резисторов. Если инвертор будет другой, но с такой же микросхемой 3846, то номиналы резисторов будут несколько отличаться. Переключатель диапазонов частот можно и не делать, если поставить 2-килоомный переменный резистор. Но это кому как удобней. В качестве подстроечного резистора я вот взял вот такой резистор. Маркировка у него 102. Это 1-килоомный резистор. Точно такой же, как стоит в самом сварочнике. Вот этот токовый, который регулирует ток. Вот. Они закрытого типа, поэтому больше шанса, что он дольше проработает. Не попадет туда ни пыль, ни грязь. Все-таки будет сварочник работать в таких тяжелых условиях. Резистор, значит, нужно, чтобы вот при повороте по часовой стрелке сопротивление его увеличивалось. Это важно. Можно взять вот и такой вот резистор. Это тоже закрытого типа. В принципе, он тоже хорошо работает. Пыль в него не попадает. Он тоже 1-килоомный. Но это без разницы. Теперь беру вот резистор 500 Ом и припаиваю я его вот к этому контакту. Вот, берем резистор 500 Ом и припаиваем вот к этому выводу. Тут что еще хочу сказать. Вот я сделал у себя, чтобы переключались режимы, разбил на два режима. От 45 до 63 кГц и от 62 до 83 кГц. Если не делать этот переключатель режимов, то вот этот резистор переменный надо взять не 1-килоомный, а 2-килоомный. Тогда будет такой широкий интервал регулировки от 45 кГц и до 83 кГц. Вот. Но это кому как удобнее. Мне удобнее вот для своих экспериментов тут сделать два интервала. Просто когда интервал поменьше частотный, то более точно можно настроить все это в резонанс. Вот. Но если делать один частотный вот интервал и ставить 2-килоомный резистор, тогда просто не нужно ставить этот дополнительный переключатель с постоянным резистором в 1 килоом, как я показывал на схеме. Вот. Но это уж тут как кому удобно. Тут вариантов исполнения может быть самое большое множество.
Важно понять сам принцип вот этой вот небольшой доработки инвертора. Паял к плате цепочку резисторов, вот переменный и постоянный. Вот так это выглядит все. Лучше это все зафиксировать хорошо, эти провода, потому что очень хлюпкие дорожки на плате, и чуть потянешь, она просто отрывается, она очень тонкая. Вот. Поэтому тут надо все очень аккуратно делать и стараться не замазать там оловом, когда паяешь. Все очень плотно тут в этом инверторе. Теперь нам нужно проверить, как меняется частота. Для этого можно взять осциллограф. Вот я вот одним витком, просто осциллографом удобней по той причине, что можно еще и посмотреть форму сигнала. Но можно и мультиметр взять, который меряет частоту, и этим померить. Важно, чтобы при повороте по часовой стрелке резистора частота уменьшалась. Это важно, потому что подводить к резонансу нужно с более высоких частот на более низкие. Ну вот, частота меняется плавно, все нормально. Значит, дальше уже остаются чисто механические работы. Выключаем инвертор, все отключаем. Вот. Но это вот основная фактически доработка, вот замена постоянного резистора вот на эту цепочку, чтобы возможность менять частоту. А дальше там уже все довольно просто. Теперь откручиваем вот эти болты и вынимаем сам трансформатор. Здесь удобно все сделано, поскольку все обмотки не припаяны, а прикручены просто болтами. С точки зрения вот каких-то доработок это гораздо удобней. Не надо паять. Открутил, прикрутил. Ну и все. Вот сейчас это все откручиваем и продолжим. Трансформатор вынул. Теперь вот так он выглядит. Этот трансформатор. Все очень удобно. Прикрутил, открутил и все. Вот из этих двух контактов, вот нижних, как раз выведем дополнительные контакты. Снял я вот этот токорегулирующий резистор. Вот теперь их у меня тут стоит два. И на это место я планирую поставить амперметр. Вот он сюда должен нормально войти. Будет вот так вот выглядеть. А вот на переднюю панель еще добавлю два разъема дополнительных. Вот так вот на текстолитовую подложку поставлю. Вот, но это чисто механически. Вот эти резисторы можно будет вывести либо в бок корпуса, вот сюда, либо наверх. Тут без разницы, кому как удобней. Вот что у меня получилось. Вот. Болгаркой выпилил вот тоненьким диском. Так, переднюю панель. Вот сюда вставляется амперметр. Вот. А здесь я прорезал и потом отогну вот эти вот решеточку. И поставлю уже непосредственно разъемы. Ну вот так это будет выглядеть. Вот отогнул переднюю решетку. Теперь загну края и уже двумя текстолитовыми пластинками я это все сожму. Ну вот, подключил две шины, значит. Две вот к этим разъемам. Медные шины и в термоусадке. Вот они подходят на эти два разъема. Значит, ну и амперметр поставил. Тут все понятно. Вот. Теперь вот прикручу трансформатор на место, поставлю. Ну и в принципе все доработки.
поставил на место трансформатор, все прикрутил. Показываю, что получиться должно в итоге. Вот два разъема, вот они вот на кристаллитовой площадке. Чтоб ничего не замыкало. Все довольно компактно в этом инверторе. Вот два вывода, сюда будут подключаться провода для печки, а вот к тем двум сварочные, как и были. Вот значит, эти два резистора остаются, один токовый, а другой частоту регулирует. Еще вот впоследствии поставлю переключатель сварка инвертор, ну как по схеме. Схему я показывал, там все понятно. Эти два разъема, два резистора, один регулирует ток, другой частоту, но вроде и все. Теперь вот так это все выглядит. Вот здесь надо обратить большое внимание, вот когда вот сюда паяете провода, потому что в ходе работы приходится туда-сюда это все шевелить. Ну, очень плохо держатся дорожки на плате, и чуть потянешь, она сразу отрывается. Вот здесь надо быть очень аккуратным. Вот два резистора, значит, у меня теперь здесь. И дополнительно я поставил вот переключатель диапазонов, как вот на схеме, которую я показывал. Вот. Это обычный переключатель. Вот. И припаян там вот 1 килоомный резистор. Вот. Крайним ножком. И переключатель либо закорачивает его, либо отключает. Соответственно, либо добавляется 1 килоом еще дополнительно вот к 500 омам, либо убирается. Поэтому все работает теперь, ну, в двух диапазонах. Теперь этим резистором и потенциометром вот можно менять частоту в двух интервалах, переключая вот этот переключатель. Получается, что у меня два интервала 45-63 кГц и 62-83 кГц. Мне показалось, что так мне будет удобнее, но вообще можно вот поставить просто 2 килоомный, как я говорил, уже резистор. Вот это и менять уже в широком диапазоне, не ставить этот переключатель. Но это кому как удобней. Вот планирую вот вывести их теперь вверх. Вот так вот это все выглядит сблизи. Вот припаяны эти провода. Зафиксировать надо обязательно, иначе выдернется там все. И вот эти два выхода вот я сделал вот на эти разъемы. Медной шиной 1,5 сантиметра шириной и в термоусадке. Ну вот со всех сторон вот так выглядит. Все очень компактно, все туда, все хорошо впихнулось. Вот верхняя точка идет к нижнему разъему, а вот это идет к верхнему разъему. Вот. А верхняя к нижнему. Ну, так удобнее, чтобы трансформатор поставить. Ну, это конструктивно, каждый может решить по-своему. Вот. Ну, вот так. Вот окончательный вариант. Все, поставил все разъемы, все переключатели. Вот сюда это все припаяно. Показываю. Ну вот, еще раз. Вот эти два вывода, вот на эти выводы идут. Это медная шина 1,5 сантиметра термоусадки. Вывел я все, вот согласно вот этой схеме. Все. Тут все понятно. Вот все наверх. Мне показалось, что так удобнее будет, потому что в бок, мне показалось, будет мешаться. Вот, значит, это токовый, вот это частотный резистор. Вот это переключатель режимов
45-63 кГц и 62-83 кГц. Вот. Ну и вот этот тумблерочек маленький, это переключатель печь, сварка. Просто когда в переключении сварка, он включается на 40 кГц и все. И вот уже вот этот потенциометр частотный не работает. А в режиме печи, когда переключаешь, работает вот этот весь блочок частотный. И можно переключать диапазоны частот, ну и менять частоту соответственно. Все очень компактно. Вот так вот все это выглядит изнутри. Вот этот тумблер, вот этот токовый резистор, который регулирует частоту, он так и остался. Ну и соответственно вот этот вот резистор и переключатель режимов. Вот все вверх, тут как раз место есть, и вот тут компактно все это уместилось. Ну, можно было и в бок это вывести, но тут кому как удобнее. Вот здесь как раз над платой управления. Вот с этой стороны это выглядит вот так. Вот. Получился такой компактный приборчик. Вот. Амперметр тоже поместился. Все. Ну и вот. С этим блоком все понятно, тут уже, в общем-то, тут дорабатывать нечего. Я так полагаю, что это уже конечный вариант. То, что вот получается, сейчас это все сверну. Вот. А дальше буду рассказывать уже про внешний блок. Вот. С ним еще можно будет еще и поработать дальше, потому что там, ну, не все так однозначно. И его можно подорабатывать. Ну, а этот блок уже, можно сказать, конечный вариант. Все работает. Вот переключатели, разъемы, амперметр. Тут все понятно. Вот ручки сверху. Вот так это все выглядит. Ну все, сейчас это отставим в сторонку и перейдем к внешнему блоку, вот второму блоку, и расскажу, что там у меня. Для внешнего блока нам понадобятся еще вот ферритовые кольца. Здесь я их взял 11 штук, ну сколько было, но вообще достаточно и 10, вот судя по тому, как я пробовал. Вот, надо слегка скруглить кромки, чтобы когда мотаешь, ну и произолировать чем-то, ну, таким термостойким. Кольца между собой я склеил ретиновым клеем. Но и мотать буду я вот 0,5 Pro в меди. Медь в лаке. Вот. Ну, 10 жил параллельно. И намотать нужно будет 7 витков. Вот. Ферриты, значит, марки 2000. Вот размер у них 32 на 16 и на 12. Вот их. Ну, 10 штук достаточно будет. Здесь у меня 11, но 10 штук будет достаточно. Вот. И 7 витков намотать вот 10 жилами одновременно. Вот так вот я отмотал определенной длины эти концы. И вот так вот 10, так вот плоской такой вот жилой буду мотать 7 витков вот на трансформаторе. Вот. Почему плоской? Потому что вовнутрь нужно еще будет пропустить 10 трубу. Это будет уже как вот вторичная обмотка. Просто труба будет проходить через эти ферриты. Вот, обмотал все, произолировал весь вот этот столбик ферритовый. Вот, теперь я сейчас намотаю сам трансформатор и поподробнее расскажу, что там мы мотаем. Вот так получился трансформатор. Значит, 7 витков. Вот, и плюс еще вот один виток. Это для того, чтобы запитать потом вентилятор. Вот на нем 14 вольт, если выпрямить. Вот, и 7 витков вот здесь. 7 витков это первичная обмотка. Вот, а сквозь весь феррит будет проходить
медная трубка. Вот. Ну, зафиксировал я все это вот такой термостойкой бечевкой вот по кругу, чтобы это все поплотнее было. Рассказываю, как у меня будет выглядеть вторичка. Вот эта трубка десятка, вот она распилена, и вот этот конец развернут. Вот так вот это выглядит. Вот это мы вставим непосредственно в ферриты. Это будет вторичная обмотка. Ну, один виток или как считать, пол витка. Вот она вот так вот будет. Вот. А вот к этим вот к этим частям плоским мы будем припаивать конденсаторы. Конденсаторы, чтобы это все уместилось в коробку довольно компактно. Но для пробы я взял конденсаторы побольше, их всего 8 штук, они по 0,47. Здесь мне понадобится набрать где-то 3,7 микрофарада. Ну, вот это припаяется к той стороне, а вот это загнется и припаяется с обратной стороны. Получится довольно компактно все. Это я так вот конструктивно тут решал, как поплотнее все это сделать. Вот. Конденсаторы вот такие, 0,47 HW на 2000 вольт. Вот. Но наперед скажу, что они не очень хорошие. У них плохо держатся ножки. Поэтому с конденсаторами вот это надо вопрос еще решать. Почему я и говорю, что вот внешний блок я еще буду дорабатывать. Это вот показываю принцип, что я там сделал и что и как работает. Вот так вот это все выглядит. Вот. Ну и через фитинги это все будет соединяться. Должно получиться все очень компактно. Трубку я разрезал для того, чтобы площадь поверхности была больше. Потому что на высоких частотах важна площадь поверхности, а не сечение. Вот так вот я просверлю отверстие, продену ножки и пропаяю. Вот это одна сторона будет так выглядеть. Вот ножки продел. Вот. Паять нужно конденсаторы как можно, чтобы были короче ножки. Иначе ножки у них железные, магнитятся, и поэтому это все будет очень сильно греться. Но вот если вот такая вот получается медная шина, куда не припаем, все-таки это какой-то теплоотвод. Вот я спаял весь этот блок конденсаторов. Вот так это выглядит. Очень компактно. Мне показалось, что это будет очень удобно. Это можно поместить в совсем небольшую коробочку. Вот так вот выглядит блок. Сразу оговорюсь, что конденсаторы надо, конечно, другие ставить. Эти конденсаторы, ну вот как тестовые, они нормально пошли у меня. Вот. Но поскольку пока вот работаешь и что-то делаешь, приходится вот это все шевелить вот при разработках. Ну и ножки у конденсаторов расшатываются и начинают просто выниматься оттуда. Поэтому, конечно, если уже знать, как делать, и сразу все это аккуратно впаять и ничего не шевелить при этом, то тогда и эти конденсаторы довольно хорошо работают. Ну, а дальше через фитинги я все соединю уже с индуктором. Вот показываю. Вот так вот это все выглядит. Вот все запаяно. И вот в коробочку такую вот купил. Уже готовую. Я туда это все помещу. Все спаял, подпаял. Вот так вот это все выглядит в разобранном виде. Все, вот сейчас покажу. Значит, вот это у меня трансформатор с конденсаторами. Вот
такими проводами это все будет соединено с сварочным инвертором вот в эти вот разъемы. Здесь 97 вольт. И вот это приходит на первичную обмотку трансформатора на 7 витков. Вот сюда. Ну, здесь надо еще будет потом подумать, может даже еще и 6 витков оставить. Ну вот, пока я оставил 7 вот для теста. Ну, это все нормально работает. Вот обмотка не греется. Ну, то, что вот я говорил по конденсаторам, тут вот пришлось заменить несколько конденсаторов уже на другие, потому что повываливались ножки в процессе вот доработки тут всего. Но емкость осталась та же, 3,7 микрофарада. Вот. Вот так вот это все выглядит, все достаточно компактно. Ну, с внешним блоком я еще немного поработаю, потом я вам покажу, вот что я там доработал, вот в последующих видео. Это пока вот, как просили, я вот объясняю, что я тут сделал, что и как, что где находится, ну и принцип самой переделки. Вот. К одному витку я подключил диод и сглаживающий вот конденсатор 0,1. Ну и диод должен быть, ну, достаточно быстродействующий. Тут 14 вольт, это можно и шотки диод поставить, в принципе, чтобы достаточно было вот вентилятор крутить. Ну и теперь показываю, как это все собирается. Вот так это все вставляется в коробочку. Вот. Аккуратно эти провода. Ну, сразу оговорюсь, что это пока тестовая вся модель, чтобы отработать принцип и посмотреть, как это все работает. Вот, поэтому я так особо не фиксирую, потому что приходится вынимать, вставлять. Вот главное, чтобы там ничего не замыкало и никуда не попало. Ну вот, вот все устройство этого внешнего блока. Вот. Почему я сделал дополнительный трансформатор? Просто если многие могут сказать, что можно напрямую пустить сразу на подкачку конденсатор-индуктор, но греются провода. В таком варианте вот эти подводящие провода, которые идут от сварочного инвертора, они абсолютно не греются. И сама первичная обмотка на втором трансформаторе, который вот в этом блоке, тоже абсолютно она холодная. Вот. И поэтому я решил, что такая конструкция, конечно, это немножко удорожает, ферриты надо будет дополнительно еще докупать, но я думаю, что это стоит того. Вот. Во-первых, сам сварочник остался сварочником, плюс добавилась просто функция. Вот. А вот этот внешний блок, есть идея, ну, его просто адаптировать под разные работы, там под плавку, допустим, в графитовом тигле, либо под ковку. Некоторые спрашивают, а можно ли там разогревать болты. Я думаю, все это возможно, и поскольку это будет отдельным блоком, я еще в отдельном видео покажу, есть идея, как подключить нормально сюда воду, чтобы это все было удобно и шевелить. Вот. Пока я это все без воды пробую. Вот. Ну, можно, как и в первом варианте, поставить тройнички. Ну, вот это индуктор, 7 витков, диаметр индуктора 6 витков и диаметр 7 сантиметров. 6 витков, 7 сантиметров. Вот. Эта частота получилась в районе 63-66 кГц. Его частота резонанса. Вот. Воду можно было подключить через тройнички, как и в первом варианте. Но пока я этого делать не стал, поскольку сразу говорю, что это тестовый вариант. И вот эти вот внешний блок я еще буду дорабатывать. Ну, подключаем теперь вот этими проводами вот в эти разъемы. Вот. Ну и вот так вот все это выглядит. Вот. Все вот так вот выглядит. Довольно компактно.
и удобно. Ну, дальше посмотрим, как это можно будет использовать и применить в работе. Ну, пока так. Получилось компактно. Можно поставить и в вертикальное, и в горизонтальное положение. Для работы, я думаю, что это как раз вот будет все очень удобно вот в таком виде. Ну вот вроде и все. Теперь покажу, как это все работает на практике. Вот, получилось все компактно. Вот это переключатель, который переключает сварка-печь. Вот это частотный там переключатель. Ну и два резистора, которые регулируют ток и частоту. Включаем, выставляем на среднее положение ток. Вот прут этот у меня, это десятка, стальной прут, 10 миллиметров. Ну и вот. Ну и потихоньку подводим частоту к резонансу. Вот. Получается, ну, порядка 10 ампер, где-то вот так вот. Потребление. Вот сами сварочные провода, вот, которые подводятся к внешнему блоку, вот это взято от сварочного аппарата. Вот они 16 квадратов. Вот. Ну, они абсолютно холодные, но никак не греются. Вот. Ну, вот в индукторе все греется очень хорошо, довольно быстро. Вот. При этом потребление не очень большое. Вот как я замерял, это порядка 1,5 киловатта, ну может 1,8 киловатта. И сварочник работает в своих стандартных режимах. Получается, что даже вот функция удержания дуги у него срабатывает и поддерживает нормальную вот работу вот этого внешнего блока. Потому что по мере раскаливания стали магнитные свойства меняются, и соответственно там свойства стали меняются, режим меняется. Ну и сварочник чуть-чуть подстраивается под это. Получилось довольно все это удобно. Вот так вот. Ну и всегда можно увидеть. Чем удобнее вот внешний блок получился, тем, что выставляешь один раз в резонанс, а потом можно, ну если нужно, регулировать уже ну, просто токовым резистором. Просто ограничить ток, если вот он достаточно большой получается и там зашкаливает, допустим, амперметр. Чтобы уменьшить его, можно просто ограничить токовым. При этом резонанс останется на своем месте. Ну вот это вот в темноте здесь вот лучше видно, как это все раскаляется. Ну, работает достаточно быстро и в принципе ничего не перегревается. Я вот тестировал, смотрел внутри, потом все. Ну, конденсаторы греются чуть-чуть. Вентилятор, в принципе, справляется, который там вот стоит во внешнем блоке. А сварочник абсолютно холодный, ничего в нем не греется. Ни трансформатор, ни вот эти провода подводящие. И транзисторные радиаторы, они чуть теплые. Выходит из него фактически холодный воздух. Получается, что вот в таком исполнении вот индукционной печи сварочник как-то ему легче работать получается, и он не перегружается, он работает фактически как обычный сварочник. Вот. А с внешними блоками тут я еще подумаю, поработаю, может конструктивно что-то еще решу, вот, что-то улучшу. Вот. А вот то, что касаемо самого инвертора, ну тут уже все понятно, я думаю, там уже и не стоит ничего дорабатывать, именно вот в этом варианте. Вот. Ну и как обычно, вот эта нержавейка, которую я использую, обычно нержавейка не очень хорошо греется в индукционных полях, но здесь она довольно шустро греется. Ну, потому что частоту я поднял, вот у меня получается, что где-то 63-66 кГц вот частота. Соответственно, чем выше частота, тем быстрее греется этот металл. Вот. Но тут все ограничено возможностью транзисторов, которые в сварочном инверторе, они больше 80 кГц не потянут. Вот. Поэтому
Ну вот поближе туда, почище, к чистоте надо подниматься. Поэтому, ну, нержавейка очень лихо раскаляется. Вот аж до белого коленя. Но она тонкостенная. Вот. При этом потребление там киловатт у сварочника, судя по инвертору и по амперметру. Вот. Ну, раскаливается. Вот по этой причине, вот когда я посмотрел, как вот раскаливается нержавейка, я и подумал, что в отоплении это она будет работать поэффективнее, чем стальная труба. Ну, в принципе, может, я ошибаюсь, надо будет попробовать и со стальной трубой вот в отоплении. Ну, вот а для этих целей все это очень хорошо. Ну, она тонкостенная, как нагрелась быстро, так и быстро остыла. Вот. Ну, все работает, ничего не перегревается. Ну и теперь сейчас перейду к тестированию самой сварки. Ну вот вынес на улицу. Вот сварочный аппарат этот. Вот. Ну и сейчас мы его протестируем. Переключаем в режим сварки. Сварочные провода подключаем к сварочным разъемам. Вот. Ну, выставляем ток. Электрод 2,5 у меня. Ну вот. Ну он сырой, поэтому как бы валялся на чердаке всю зиму. Ну, вот ток поднял чуть, ну зажглось все хорошо. Варит довольно мягко. Я не сварщик, поэтому сложно сказать, так для себя что-то делаю. Но как на любом другом фактически. Но тут ничего и не поменялось у меня. Мы все вот этим переключателем в сварочный режим мы возвращаем этот резистор на место. И фактически сварочник остался сварочником. Вот. Ну вот сейчас я чуть-чуть еще подниму ток. Смотрю, как это все это зажгется. Ну вот, зажигается вообще. Он чуть прогрелся электрод, подсох чуть-чуть конец у него. Ну и без проблем все это зажигается. Вот, поэтому в таком варианте сварочник может работать и как сварочник, и как индукционная печь. Ну, все это сейчас отобью окалину, посмотрю, как это. Все холодное, с него он и при сварке потребляет-то немного. Вот я заметил, что когда вот он варит, вот получается, что он потребляет где-то 1,5 киловатта. Это вот если электрод, вот я специально смотрю на амперметр, ну да, 1,5 киловатта где-то вот он потребляет, когда 2,5 электрод варится. Вот, совсем это не... Ну, то же самое он потребляет и при работе с внешним блоком. Ну вот, пока все. Пишите, подписывайтесь, кто не подписан. Следите за каналом, я все выкладываю у себя на канале. С внешним блоком я еще поработаю. Все, что у меня будет получаться, покажу. Если что-то непонятно, пишите, спрашивайте. По мере возможности отвечу. Ставьте лайки, аргументированные дизлайки тоже приветствуются.